The Belt and Road Initiative has opened up enormous development opportunities for Kyrgyzstan, a Kyrgyz official has said. Kyrgyzstan-China relations have been developing intensively in recent decades, and today they are characterized as strategic, said Jelin Jinaliyev, Deputy Director of the National Investment Agency under the President of the Kyrgyz Republic. He said that over the past 10 years, the main investment partner of Kyrgyzstan has been China, and in general, 33% of the attracted investments came from China. За 10 лет в рамках инициативы «Один пояс, один путь» реализован ряд стратегически важных идей нашей республики. Да? В частности, построена линия электропередач Датха-Кемин, также построена автомагистраль Китай, Кыргызстан, Узбекистан, построена школа на территории города Бишкек, в городе Ош построена хирургическая больница. И одним из самых важных инициатив это было строительство автодороги север-юг. В рамках данной инициативы на сегодняшний день, как вам известно, начинается разработка проекта по строительству железной дороги Китай, Кыргызстан, Узбекистан. Это действительно стратегически важный момент в нашей истории Кыргызстана.